О. Ну-ка. Есть тяга. Да. Тяга есть. Даже при таком камине тяга есть. Сейчас. Первая топочка. Как ты говоришь, с Богом, да? Да, Господи благослови. Да, Господи. Все, вот, занимается. Занимается. Ну, хорошо. Пошло. Угу. Камин рассчитан где-то на 250 кубов вот, объема. Угу. Сделаны дополнительные воздуховоды для, как говорится, для повышения КПД. После они решеточками облицуются, поставятся плиты везде поставятся, декоративные, удобные каминные полки. Ну, при всем при том, что он еще сырой, тяга идет очень хорошо. Высота этажа здесь как есть, так и будет. То есть высота этажа, если до конька по внутренней грани больше 5 метров. Такое помещение. Вот. Этот камин сделан как дополнительное устройство обогрева помещения, но не только как декоративное. Поставлю еще боковые туда отражатели. Спереди портик. Ну и посмотрю, облицовывать его, конечно, надо. Каминная полка. Да, каминная полка, и облицовывать, конечно, его надо. Угу. Вот. Труба газохода, дымохода, диаметр 250 миллиметров. Высота трубы составляет больше 5 метров, поэтому вот здесь вот можно посмотреть, идет дымок, поэтому даже при сырости все равно тепло увлекает. То есть газ, дым не выходит наружу помещения, то есть в само помещение не входит. И это очень хорошо. Не будет закопчения вот этой декоративной, да, декоративной перемычки, да. Перемычки, да. Да, не будет задымления. Поэтому она здесь вот в некоторых каминах наблюдается здесь чернота, потому что неправильно рассчитан дымоход. При нормальном расчете, вот еще камин не прогретый, выходит сюда дымок, вот здесь вот может быть видно, и его увлекает туда за зубчик, или же, как называют в некоторых случаях, за гусек. Вот пламя ударяется в гусек, значит, отражается сюда. Вот я вот держу руку, и уже на этом расстоянии только еще уже тепло. То есть отражение практически существует. Остается поставить 2 боковые планки, чтобы было эффективное отражение тепла внутрь комнаты. Ну, а так что, нормальный вариант. Обложится, значит, декоративным камешком. Сейчас выглядит как бюджетный, обложится декоративным камешком, будет уже не бюджетный.
Ну, Да. это как уже жене понравится, не понравится. Можем в конце концов покрасить. Вот. Разными красками здесь все это дело. Повесить сюда какую-то картину и т.д. и т.п. Там Угу. каминные часы, если они здесь нужны. Да. Вот. Потому что весь он виден не будет. Здесь будет решетка висеть. Декоративная деревянная решетка, которая будет как бы обозначать контуры помещения. Угу. А так здесь без перекрытия. Перекрытием является покрытие крыши, утепленное. Еще будет дополнительно утепляться на 200 миллиметров. Угу. Стропильная система с несущим металлическим каркасом. Угу. Вот. Ну, что больше ничего здесь. Сейчас дом кирпичный. Никакой ни шлакоблоков, ни шлаконаливной, ни пеноблоки. Чистый кирпичный дом. Инсталляция нормальная, окон достаточно. Вот как загорелось, сразу пошло. Да, уже слышно. Слышно, Да. как Да. краешки трещат. Да. Исполнил печник Жирков, исполнил качественно, все значит, пожелания выполнил. По ходу конструктив чуть-чуть изменился. Ну, так бывает практически всегда. Угу. Ну, все получилось. в Ну, результате. получилось, загорелся с первого хода. Да. Все получилось. При всем при том, что помещение имеет еще не закончено, не закрыто в чистом виде, то есть имеет свободный доступ воздуха со всех сторон. Казалось бы, должно быть задымление комнаты, Да. но его нет. Да, и труба еще ж там у нас не это, не до Да, конца. да. Не до конца, потому Это что. говорит о том, что все печник Жарков выполнил качественно. Да, Андрей? Да, я старался. Старался, ну, видели. Ну, как бы здесь больше про него говорить нечего. Да, хорошо. Спасибо.